Добрый день, дорогие друзья! Сегодняшний урок у нас с вами посвящен очень интересной, очень важной, полезной зоне, зона язык. И кроме этого, я вам расскажу, как избавиться от храпа методикой, которую создала наша Тамара Петровна Полянская. Но прежде всего, алгоритм процедуры ТЭНС. Из чего он состоит? Выбрать жалобу. Жалоба помогает, локализация жалобы, выбрать нам зоны воздействия. Выбрали зоны воздействия, включаем, настраиваем аппарат и затем проводим процедуру. Мы с вами продолжаем разбирать специальные зоны. Сегодня наша тема – зона язык. Зона языка – это очень интересная зона. Это не только орган, с помощью которого мы жуем и перемешиваем пищу во рту, да? Это еще зона, с помощью которой мы с вами разговариваем, да? А также на проекции языка у нас сконцентрированы практически все наши внутренние органы. Вот перед вами слайд, на котором вы это видите. И поэтому, когда мы ставим аппарат на язык, представляете, на какое количество органов мы оказываем влияние. Язык обрабатывается в середине его, центральной части. Не надо стараться на кончик или очень далеко засунуть аппарат. Ставим его на среднюю часть языка. Перед тем, как мы аппарат ставим на язык, конечно же, электроды надо обработать. Можно обработать просто 3% перекисью водорода. Можно обработать хлоргексидином, спиртом 70-градусным или просто водкой. Можно сначала перекисью, потом спиртсодержащим. Особенно тщательно, конечно, нужно обрабатывать аппарат, если вы работали там вокруг ран, там, или геморрой тот же самый лечили, да? Или если этот аппарат у вас не личного пользования, а многие люди им пользуются. Но на самом деле всегда надо обрабатывать электроды, потому что это не только вопрос гигиены, там, передачи инфекции, но или когда загрязнены электроды, импульс хуже попадает на нашу с вами кожу. Итак, когда мы будем воздействовать на зону языка? Значит, на зону языка мы воздействуем, во-первых, при любых проблемах в полости рта. Воспаление десен, воспаление слизистой оболочки рта на других местах, на языке те же самые бывают какие-то воспалительные проявления. Зубная боль, то есть все проблемы, связанные с полостью рта. Дальше. Зона языка используется при любых проблемах желудочно-кишечного тракта. Это может быть боль в эпигастре, изжога, тошнота, запор. То есть вот эти вот проблемы тоже требуют того, чтобы мы использовали с вами зону языка. Следующее показание применения зоны языка – это любая простуда. Кашель, насморк, заложенность носа, боль в горле, осиплость голоса. Любые проблемы горла и носоглотки. И еще эта зона языка является зоной речевой. То есть мы ее используем при любых нарушениях речи и у детей, и у взрослых. У детей это могут быть просто проявления общего недоразвития речи, речевые проблемы, заикание. У взрослых также заикание, кстати, лечится хорошо аппаратами нейроимпульсной терапии. И у взрослых это, конечно, последствия инсульта или черепно-мозговой травмы, когда человек теряет полноценную возможность разговаривать. Как же мы будем все-таки воздействовать на зону языка? Здесь есть особенности. Во-первых, зона языка – это очень чувствительная зона. И мощность мы будем с вами устанавливать, когда работаем на языке, после того, как мы поставили аппарат на язык. Включили нужный режим, поставили на язык, и только после этого аккуратненько, медленно подбирайте мощность. Потому что если возьмете большую мощность, то просто вам будет очень больно. А если вы имеете дело с ребенком и причините ему боль, то, конечно, он больше вам не даст возможности работать на языке. Что еще? Когда человек ставит аппарат на язык, течет слюна. Поэтому можно салфеточку какую-то придерживать, чтобы эта слюна не растекалась дальше. Еще один момент. Если вы работаете, имеете дело с ребенком,
он может отказаться от того, чтобы ему поставили аппарат на язык. Хотя дети очень разные, у нас есть примеры, когда дети просто брались, маленькие дети, вот, растут зубки, да, ребенку нет года, чешется, видимо, и он с удовольствием сует этот аппарат в рот, и при этом идет воздействие у него на зону языка. Но если все-таки возникают какие-то трудности, ребенок не дает поставить аппарат, можно его мотивировать тем, что намазать электроды чем-то вкусненьким, сгущенкой, пастой нутелла, и он начнет слизывать эти продукты, и при этом будет идти воздействие на зону языка. Теперь дальше. Воздействовать на зону языка долго не надо. У детей достаточно 30 секунд, 1 минуту или сколько даст. Сколько даст держать на языке, столько, но больше 1 минуты в принципе не надо. У взрослых достаточно не более 5 минут. Еще одна особенность работы на зоне языка. Значит, воздействие на язык может вызвать бессонницу, потому что, когда мы ставим аппарат на язык, идет стимуляция, в том числе и кровообращения в головном мозге, то есть это бодрит как бы. И поэтому, если вы почувствовали, что после того, как вы поработали на зоне языка, вы не можете долго заснуть, значит, последняя процедура должна быть не позднее, чем за 2-3 часа до сна. Еще один момент вам расскажу про язык, забыла это сказать, что язык у нас является так называемым органом-ключом для сердца и горла. В китайской медицине существуют такие понятия, как взаимосвязь органов. Ну, допустим, для зрения, для глаз органом-ключом является печень, для ушей – почки, для легких – кожа. Вот, поэтому такая взаимосвязь есть. И вот, опять же, воздействие на зону языка, мы воздействуем на сердечно-сосудистую систему. Значит, какие мы берем частоты? Берем частоты мы с вами, какие режимы берем? Если у нас аппарат-сканер, мы берем режим D0. Достаточно этого. Про мощность я уже сказала, что маленькая берется мощность на языке. Вот. Если у нас аппарат Денос, частота берется 77, можно брать 60, вот, и можно брать 140, если у нас с вами процесс острый. Но теперь я вам расскажу о способе избавления от храпа, которую создала наша Тамара Петровна Полянская. И сначала расскажу предысторию, что ее навело на мысли создать именно такую методику. На одной из школ, мы проводили много школ выездных, когда была корпорация Денос по денс-терапии, одна слушательница рассказала свой результат по избавлению храпа. Значит, говорит, муж у меня храпел, уже в возрасте такая дама, вот, муж, говорит, меня измучил своим храпом. И очередной раз я просыпаюсь ночью от этого страшного храпа и думаю, почему же я такая несчастная, сколько я могу терпеть этот храп, который мне не дает спать. Говорит, взяла аппарат, Денос у нее был аппарат, поставила максимальную мощность на аппарате 99 и поставила аппарат своему мужу вот сюда. Проснулся в шоке в таком. Что такое? Что случилось? После этого уже не храпит 10 лет. Ну и Тамара Петровна наша на этой основе подумала, порешала и создала вот такую методику, которую я вам сейчас расскажу. Итак, что будем делать? Зоны воздействия. Значит, зоны воздействия. Язык, 4 точки вокруг рта, то есть над верхней губой, под нижней губой, с одной стороны от рта и с другой стороны рта. И подчелюстная зона. Значит, здесь мы работаем на максимально переносимой мощности. Частоты я потом вам назову. По 2 минуты. По 2 минуты на каждую из этих точек. Дальше 2 минуты здесь, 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 здесь и подчелюстная зона. Значит, если человек не может выдержать 2 минуты подряд, это касается вообще работы на зоне языка, можно периодически убирать и снова ставить. Надо, чтобы в сумме оказалось 2 минуты в данном случае. Следующая зона, куда надо поставить аппарат, здесь мы уже будем держать его на минимальной мощности по 1 минуте. Значит, вот на предыдущих зонах мы брали максимально переносимую, не 250 или там 99 на аппарате, а максимально переносимую, ту, которую человек уже дальше не может терпеть. Вот. Работаем по 2 минуты на максимально переносимой мощности.
На следующих зонах мы будем работать по 1 минуте, уже на минимальной мощности, то есть на самой маленькой мощности. Зоны следующие – это ремная ямка, причем сама ямка, под углом вот так аппарат ставим. Дальше кончик носа и зона 2-го шейного позвонка. Значит, по 1 минуте. Какие берем режимы? Значит, если аппарат у нас скэнер, берем режим D0, постоянный режим. Если у нас аппарат DENOS, частоту 140 Гц. Количество процедур до эффекта. То есть 2, 3, может 10 дней вам понадобится для этого. Но эффект наступит. На сегодня все. Спасибо за внимание. Всего вам доброго.